Привет всем! Что стучит в двигателе 2108? Некоторые говорят, что вкладыши, но не вкладыши, а шайбы, регулировочные шайбы клапанов. Некоторые говорят, что поршень, может быть сама помпа стучит, где она вон, ремень воет. В моем случае вот такая вот херня. Ой, сейчас я вам покажу. Тут, в принципе, работа херня. Если у вас есть шуруповерт, сливаем масло, откручиваем гаечки все на 10, толкаем каждый шатун вверх-вниз. В моем случае вот этот вот шатался. Прям трак-трак-трак делал. Вот я его, выталкиваем его наверх. Оп, вытолкал его наверх. Теперь мы прокручиваем коленвал. Прокручиваем, говорю, коленвал в другую сторону чуть-чуть. И с места у нас. Так, теперь берем его за пальчик и надо его вытащить вниз, короче. Вот так. Вытаскиваем его вниз. Снимаем с него вкладыш. Меняем стертые вкладыши. И одеваем обратно. И больше стука нет никакого. Вот так вот. И работа херня, в принципе. Ну, открутили поддон, слили масло. Нашли, кто стучит, купили новые вкладыши и вперед. Пользуйтесь, может, кому-то был полезен.